Застучал двигатель, начал разбирать. Оказалось, что у меня разбило регулировочную шайбу. Снял распредвал. Посмотреть. Она у меня, оказывается, превратилась вот в обычную шайбу. Причем она достаточно интересная. С другой стороны, она вот как-то выбрана чашечкой. У меня возникает подозрение, не специально ли это сделано. Регулировал в сервисе, но при этом сам там не присутствовал. Вполне возможно, что специально заложили такую хрень. Так что по возможности присутствуйте при ремонте вашего автомобиля и контролируйте весь процесс. Всего доброго.